Ребята, сейчас ко мне зайдет Денис, он позвонил, что очень серьезно хочет со мной поговорить. И вот вы увидите, как мы с рабочими друг друга понимаем, даже без слов. Ну, У нас зарплаты ни на что не хватает. прям ни на что не хватает. Не, на что-то хватает. Получается, хватает зарплаты. Нет, на что-то хватает, а на что-то не хватает. Денис, так а ты не покупай то, на что тебе не хватает. Я вот, допустим, покупаю только то, на что мне хватает. И мне хватает. Ну, логично? Ну да.